День добрый, мои дорогие. Это Колобок из Одессы. И я говорю то, о чем другие молчат. И сегодня мы будем говорить на очень сложную тему. Погибли, сбегая из незалежной. Говорить будем про тех, кто выбрал жизнь, а в итоге получил смерть. И если бы общественность узнала цифры, цифры тех, кто не смог выйти, не смог переплыть или всплыл по весне с пулей в спине. Так вот, повторюсь, если бы общественность узнала цифры, люди были бы в шоке. Речь идет на тысячи. Тысячи тех, кто замерзли в горах карпатских зимой, кто болото не смог пройти, кто реку не смог переплыть, да и просто кто обессилил и не мог, лег и уснул и не проснулся. Также получ... поговорим о тех, кто получил пулю в спину. И зачастую, скажу вам откровенно: не было даже ни окриха и ни предупредительного выстрела в воздух, а огонь на поражение, бо ухилянт им не поброты а злотей и предатель. Более того, мне давал интервью человек, который с товарищем переплывал одну из рек, не буду говорить, и по ним открыли огонь. Если этот парень переплыл, то в его друга попало, и он не доплыл, друзья. Как говорится, из свободной страны холопов не выпускают. А как же права человека? А где все эти мировые западные защитники прав человека? Ничего не видят? Ну, более всего меня умиляют тех, кто отдает порх перед родиной. Вот за это люди души и жизни свои кладут. Вот за такую страну, конечно, всех повергло в шок вчерашняя новость из Одесской области, как двух одесситов расстреляли пограничники. Вчера на границе с Молдовой Одесской области пограничники заметили двух мужчин, пытавшихся перелезть через заграждение. По словам пограничников, они не виноваты. Да, они сразу начали стрелять. Ну, так заявили пограничники официально, сразу начали стрелять. Как они заявились сразу не по людям, сперва в воздух. И один мужчина переповиновался, перепугался и сдался, а второй нет, возможно, был в наушниках, пробежал, побежал дальше, был застрелен на повал из автомата АК-47, 74, прошу прощения, на повал, той очередью его именно напополам пересекли. Доблестные воины света, пограничники, он бежал из свободной страны. Как вам такая новость, братья и сестры? Это ради такой светлой и доброй страны с 14 -го года эти все выходили в центр Киева? И вот это уже одиннадцатый год, вот эта вся конфликтная ситуация вот ради этого. Ну, друзья мои, это выше моего понимания. И так я вам скажу, друзья мои, если такая информация у нас просачивается крайне редко, несмотря на то, что события такие случаются крайне часто, так как сверху дан зеленый свет, полный зеленый свет, Поэтому в нашу прессу на марафоне о таком не говорят. Да, а если и говорят, то говорят, что это все проделки медведя. Пропаганда. Маргарита и Соловей напели. И киселем уши украинцам намазали. Вот так говорят на марафоне. Но, друзья мои, действительность другая. Повторюсь, в Украине об этом ни слова. А даже если где-то что-то и просачивается, говорят, что это бред и фейк. Бред Пит. Ну а взять же, друзья мои, западную прессу, той же Румынии и Молдовы, да там вы не представляете, какую тревогу бьют журналисты и экологи. А знаете, почему экологи? Да потому что в тех реках столько жмуров плавает, что это уже грозит экологической катастрофой. Там уже не раки, там уже мангустины и лангустины вырастают на вот этой... На вот... Блин, друзья мои, ну это жесть. Я когда заезжал к друзьям румынам, они говорят, блин, ты посмотри, что у вас там происходит? Я говорю, ну так что, трудом дурдом. Они говорят, ты посмотри нашу прессу, они мне показывали эти газеты. Да чуть ли ну, не в день, ну столько жмуров, ну просто в спине, отверстие, все, оно, оно бежало, оно не добежало, его и остановили. Просто кишит эта пресса. Более того, там уже сверху им уже дают команду не разглашать. Бо Владимир друг, да, все гроши туды, они держат медведя, вот так. По Молдове, вон, в Днестре обнаружено тело пытавшегося сбежать от мобилизации мужчин. Украинские пограничники нашли в реке Дневстр остатки мужчины. Гражданин Украины пытался сбежать в Молдову, спасаясь от мобилизации. Ну вот так вот, друзья мои, вот так. И такие новости сплошь и рядом, их полно. Они кишат все газеты. Повторюсь, их уже запрещают публиковать, потому что это масштабно. Это на тысячи идет счет, на десятки тысяч. Вон еще из Тисы достали тело молодого прикарпаться. Это уже 21 случай утопления с начала полномасштабного конфликта. В реке Тиса Закарпатской области обнаружено тело 22-летнего жителя Ивано-Франковской области. Это уже 21-е тело. И 21-й зафиксированный случай утопления в реке на границе с Румынией с начала года. Еще одного нашли тело в Тисе. Это уже 16-й случай утопления при попытке пересечь реку. Пограничники обнаружили тело человека в 30 метрах от украинского берега реки Тиса. Почему так жестоко? Что они не люди, вы спросите. А тут, друзья мои, игра в кальмара. Для понимания, вот на сегодня, на 3 сентября, привет вам, кстати, из Солнечной Черногории. ТЦК официально повысили план мобилизации на 20%. Повторюсь, привет всем адекватным из Солнечной Черногории. А ТЦК для ТЦК повышен план на 20% им официально объявлено, что если план по мобилизации и показатели не будут выполнены, то военкомов начнут отправлять на фронт, ибо там срака и дыры. Дыры в сраке. Вот так. На фронте очень тяжелая ситуация, и армия срочно должна пополнить бригады штурмовых отрядов на передовой. Эти бригады сейчас заполнены на 30%. Более того, большинство мужиков просто разворачиваются и уходят. Думайте, друзья мои, мы, мы все знаем цифры, что они не могли выполнить эти цифры мобилизации. Цифра плана мобилизации была 40 тысяч человек в месяц. Они редкий месяц 16 накалитовали. А теперь им поднимают план на 20%, это 48, почти 50 тысяч. Вы хоть представляете, какими методами они сейчас будут действовать? И что самое примечательное, ВСУ треба срочно пополнить бригады, которые укомплектованы всего на 30%. Так вот у меня вопрос, друзья мои, а какое к этому отношение имеют вот эти вот какие-то очкарики, айтишники, которые хватают? Вот эти хлюпики, грузчики какие-то, которые ходят там где-то на работу, на том трамвае едут? Эти водители автобусов, которых снимают прямо с маршрута? Какое они к этому имеют отношение? Объясните мне. Какой в сраку долг перед Родиной в капиталистическом обществе, когда у нам ничего не принадлежит, когда все заводы и пароходы принадлежат олигархам, и у них миллиарды долларов, состояние на миллиарды. У того 5 миллиардов долларов, у того 8, у того было 20. Слегка уменьшилось, но он, но он не отчаялся. Он включил мотор, говорит, да, Степан был в пару бок мотор, вот так. И он включил турборежим и сейчас именно восстанавливает капитал. А нас уже обезжирили, я не знаю, друзья. Мои. Я не знаю уже до какой степени нас с вами всех обезжирили. Так вот у меня вопрос, какой долг перед Родиной в капиталистическом обществе? Когда нам ничего не принадлежит. Более того, земля и ту продали, и на сто лет он отдали. Сделка какая-то там у них была. Кто там, что, все полномочия позаканчивались, они а сделки какие-то. Ну, друзья мои, очень интересно, очень интересно. И понятно, что им это все подходит, им нравится осваивать эти гранды и фонды. Воры донатов призывают донатить еще больше, чтобы у них именно на Мазерате надо кованые диски за 5000 евро купить. Понятно, что им не выгодно никакое ни перемирие, ни мир. Они видят, что вот если таких потроковых и работяг подкидывать в эту топку, то можно растянуть это все лет на 10. А за 10 лет у него на счету будет там не 6 миллионов долларов, а 60. Класс! Шикарный вид, как говорят в Одессе. Поэтому, друзья мои, они поставили эти планы, увеличили эти планы. Женская мобилизация, уже вы видели, их не выпускают, их уже ставят на учет, их уже штрафуют от ТЦК по линии ТЦК. Всех этих женщин, да. Дошло до того, друзья мои, что в Ровенской области вручили повестку священнику, проводившему отпевание погибшему бойцу ВСУ. То есть на похоронах солдат, святой отец проводил отпевание, его схватили, отволокли и бусифицировали. А где побратимы, друзья мои? Этого священника зовут Иоанн Полищук. Также он заявил, что на этом же отпевании повестку вручили Владимиру Плавацкому, это протеерей. Он тоже отпевал погибшего военного Юрия Дацюка. И также, по словам Иоанна Полищука, Гловацкий также уже мобилизирован. Ну, друзья мои, ну вы представьте, уже в храмы заходят и выгребают этих попов, батюшек и всяких там служек-прислужек. Всех мобилизируют. И вот в такие храмки поставили, если они не выполнят план по мобилизации, они будут мобилизированы и отправлены на мясокомбинат сами. Поэтому, друзья, мои, они понабирали охранные структуры, понабирали титушек из ОПГ. И теперь вот этими кортежами ездят по 20 человек и патрулируют дворы, дабы хлюпика какого-то полудохлого подловить и отправить его в штурмовики. А дальше судьба его не завидна. Дня три, может, проживет и все. Ну и все, и дети сироты. То есть у них есть план, друзья. Мои. И потом, потом, когда будет разбор полетов, это будет очень-очень скоро, друзья мои. Я так и вас уверяю. Ветер перемен дует уже в другую сторону. И они, они будут вопить, делать бровки домиком, глазки домиком. Мы вопиты, мы выполняли план. Это был наказ плана пана Потушного. Это пан Потужный наказал. Мы просто военные, мы просто выполняли приказ. И вообще это тушки забивали копы будут говорить, мы вообще стояли, у меня вообще глаза конъюнктивит надуло, я не видел, что они пили ту беременную бабу, я не видел. Ну то есть, друзья мои, я вам повторюсь, они будут делать бровки домиком и умолять о пощаде. Потом, когда их будут садить на срока серьезные, их жены и дети будут, а как же так, на штатку, он просто выконывал наказ. Вы представляете, какой раздел в обществе, друзья мои? Если вот этих вот уже слух системы, пикселяторов, прочих служб, полицейских, уже сотни тысяч, у каждого семья, Титы, Маты, батько, тата, маты, срака, Степан. Все, это, это миллион. Вы представьте, какой вой они подым. Это трудно себе представить, друзья мои. Трудно. Но хвалта они будут кричать неимоверный. А нас за счет. Вот что они будут кричать. Татко, это а нашего за счет. Он просто выконывал наказ пана Потужного. Чикапрала Клитарчука. А я тут беременную женщину, она сама на тот кулак напоролась. Вон, посмотрите, друзья мои, в Киеве позавчера вечером произошел инцидент с полицией ТЦК и беременной девушкой. Полицейские проверяли документы у мужчины, который резко оказался в розыске, а там в розыске все. Они самовольно ставят в розыск, друзья мои. И на место также вызвали сотрудников военкомата. И как пишут паблики, мужчина пытался убежать, его силой задержали, беременная девушка этого мужчины пыталась вмешаться, после чего к ней также применили силу. По видео видно, друзья мои, что женщина-коп забила ее нафиг в живот. Вот такая месть. А помните, друзья мои, 40 украинских мужчин, которые застряли на украинско-российской границе, просидели несколько месяцев в сырых подвалах и про обращались к пану потужному и ко всем, и к залужному, и к потужному, и к персонам поменьше, ну типа, ну заберите нас. У нас же есть консульство, у нас же есть Министерство иностранных дел. Сибика, Кулеба, куча персонала. Постоянные рельсы, международные рейсы, международные симпозиумы, а мы тут типа три месяца сидим. Ни друзья мои, никто на них не обратил внимания. Не нужны они. Ну а потом умный Чуп у Киева подумал, таких же можно мобилизовать. Ха-ха, да, друзья мои? Их вернули на Украину и мобилизовали. Не дав даже помыться и переодеться. Вот такая острая дефицит и нехватка кадров и воинов света. В Одессе забрали в ТЦК 40 украинских мужчин, которые застряли на российско-грузинской границе и только недавно вернулись домой при помощи МИД. Напомню, друзья мои, вернуло 65 человек, из которых 10 женщин. В пятницу их привезли в одну из боль... в одесских больниц в крайне тяжелом состоянии. Но сразу же нагрянула ТЦК, повыдергивала нафиг эти чертовы капельницы и забрали их всех в подвалы. Люди начали возмущаться, но пикселяторы пообещали, что оформят документы и выпустят. Да-да, они расслабляют и обещают, друзья мои. Они наняли адвоката, адвокат утверждал, что по закону им положен срок, но это как с плена вернувшиеся. Нифига, друзья мои. Мобилизовали и на передок отправили. Держат его оборону, ось так. Чтоб киевские паны поуспевали недвижку попродавать, на гроши вывести, ось так. Поэтому треба держать и фронт. Влада с народом, вот так. А помните это картонное мероприятие в центре Киева, которое довольно сильно напугало нашу власть, настолько сильно, что они даже решили этих молодых людей выпустить, так как они призыву не подлежали и могли выходить себе спокойно на Майдан и качать, качать, скакать и выкрикивать гневливые лозунги в адрес власти. А там сидят ребята довольно-таки обидчивые и они такое не прощают, поэтому они отправили их на вечное скитания. Но некоторые люди не поняли, друзья. Это столько колобок говорит то, о чем другие молчат. Некоторые подумали, увидели, увидели в телевизоре марафон, все дела. Они подумали, что так можно, друзья. Можно выйти и протестовать. Они глубоко ошиблись. Жители Михайловки попытались протестовать против построения национального мемориального кладбища. Приехали спецназовцы, друзья мои, водометами их нафиг всех смели, загрузили, палками забили, обездвижили, пусифицировали и увезли. Вот такое подавление протестов. Максимально жестко, быстро и жестоко, дабы неповадно было. А знаете почему так? А потому что, друзья мои, картонный Майдан спонсировала Германия и разные фонды и понды. Да-да, у меня было специально на канале для интервью в Ютубе в гостях у Колобка интервью с высокопоставленным сотрудником Юсейт. Так он рассказал, как все это делается, про этих воров донатов. Фу, друзья мои, мерзко, мерзко. Более того, мы скоро с ним будем записывать вторую серию. Они, они, они вышли за донат малый, помахали Своими картонными коробками сделали. Ну, представьте, друзья мои, три года никто не выходил, все боялись. Такая бардачина в стране. А тут они вышли за непонятные европейские организации, которые находятся внутри нашей страны, их попытались ликвидировать, и они вышли. Они протестовали и показали свою силу. Поэтому, друзья мои, вот так: понятно, что у них получилось, потому что их курировали европейские кураторы. На них, как говорится, милицейская дубинка по -по -по побоялась подняться. А этих бедлах, которые протестовали против того, чтобы жилой район в кладбище превратили, забили, бусифицировали ни слова, ни слуха, ни духа. Ну а вообще для понимания масштабов мобилизации и того, что туда неугодных копов отправляют. Все вы видели, как того сотрудника Западной Украины полиции уволили. Но он сохранил флешку, друзья мои. Да, нет, не криптофлешку под копчиков. Он же не депутат. Он просто патрульный полицейский. Он сохранил флешку с бодикамерой, на которой был виден подход к жертве. Да, Ехал какой-то инвалид, колясочник к нему подъехал, буст ТЦК, правый зеленый Volkswagen-транспортер. Волонтеры отправились в Польшу, да, на ЗСУ, ТЦК, а потом этих же волонтеров, детей эти пикселяторы и пакуют. Это скоро у меня будет интервью про одну женщину, которая так донатила, так собирала, так сбирала на пикапы. Зебрала на пикап, отправила на ВСУ, его передали, ТЦК. А потом эта женщина увидела, как ее сына бусифицировали. Максимально жестко, сбили с ног, ударили голову, ногами по голове, вырубили, за ноги затащили в бус и увезли в неизвестном направлении. А через 4 дня она получила похоронку. Погиб на передке, а точнее даже пропал без вести. И что самое примечательное, друзья мои, сына ее мобилизировали в том же бусе, который она отправила на ЗСУ. Вот так. Думайте, друзья мои. Вот все вы видели этого патрульного полицейского, которого выгнали, который с бодикамеры предоставил камеру, как они окружили кого-то колясочника. Он сказал, что он на то, паны пиксели начали ржать, оскорблять, унижать, плевать. Он попытался заступиться. Ну, короче, пиксели ему дали, а что он слишком мягкотелось, проявляет. И его, вместо того, чтобы расследовать преступление Пикселятор, в начальство вызвало его, выслушало и уволило с позором. Вот так. И только благодаря флешке получилось всплыть эту историю. Все весь мир увидел, как они издевались над тем колясочником. Но по-тихому все замялось. Это я к тому напомнил вам, друзья мои, чтобы вы понимали, какие там правила и порядки. Доброта и порядочность это не то, что не в почете, это именно синоним слова лох. А если ты лох, ты идешь напередок и проживешь максимум три дня. Поэтому бегут, друзья мои, бегут эти полицейские, бегут мягкотелые пикселяторы, бегут, бегут за границу, через границу пытаются сбежать. И он в Одесской области полицейский сбежал нах... за границу, за границу сбежал, оставив свою жену в машине, сообщают местные паблики. На трассе Одессы-Рени, у пункта пропуска Паланта, полицейский из Запорожской области специально приехал сюда под границу, внезапно остановился, выбежал из автомобиля и перебежал за границу с Молдовой. Прямо в форме, с лампасами, в кепке, с национальной полицией, с этими всеми шевронами, просто перебежал границу с Молдовой. Ну, машина осталась его жена, для понимания, которая заявила, что они вообще-то ехали в Измаил выбирать квартиру и покупать. И о намерении мужа сбежать она ничего не знала. Осталось в той машине сидеть, водить не умеет, что с ней делать. Так, так до сих пор сидит, друзья. До сих пор сидит, ждет, что муж вернется. А он уже в Германии пособие оформил. Конечно же, он не сказал, что он полицейский, участвовал в мобилизации. И наловил всего лишь 127 крепостных при плане 250. Очень мало. Поэтому всего лишь 127, да, он был в меру жесток, но ни в кого не стрелял. Поэтому по украинским меркам он был мега мягок. Поэтому и его хотели отправить на фронт. А вообще я не удивлюсь, если вот такая добрая душа отправится в Россию. Да, Россия матушка примет, и фильтрацию он пройдет. Ну потому что план был 250 жертв, он наловил всего лишь 127. Вы представляете, какой он добрый. Вы представляете, сразу без фильтрации запускать. У меня уже вон есть информация, что вот такие полицейские поменяли телефоны, паспорта и проехали. Все, бизнеса открывают в Подмосковье, СТО на криптоденьги. Вот так, скоро выпуск про украинцев в России на канале Одесский Бродя. Ждите, может в четверг, может в субботу. А украинская влада, она приняла закон, друзья мои. А какой, как вы думаете, пикселяторов наказать? Да упаси господи. Нет, они повысили пикселяторам план. И сказали доброе слово, что тех, кто против вас, мы будем сажать. И они разработали законопроект номер 133-84-1, который вводит уголовную ответственность для гражданских за угрозы в адрес военных и их близких. Документ предлагает до 5 лет тюрьмы за угрозы и уничтожение имущества, а также штрафы до 3 лет ограничения свободы за распространение материалов, оскорбляющих честь военнослужащих. Ну, то есть, если ты шел, и вот увидел такую ситуацию, как 20 мужиков, из которых 5 пикселей, 5 копов, 5 волонтеров ТЦК и 5 охранных каких-то бандитов бугаю. Вот эти 20 чудаков забивают кого-то колясочки который заявляет, что он ветеран, он потерял ногу. Да, ну, короче, если ты такого увидел, снял и выложил, хо-хо-хо, три года тюрьмы, друзья. Вот так. Это будет приравнено к оскорблению чести. Вот так. Три года тюрьмы, а то и пять. И вообще тебя объявят в агентом медведя. Ну, вот так, друзья. Вот такая логика и такие правила. Эта инициатива, дорогие мои, выглядит как попытка подавить волну сопротивления за мобилизацией. Да-да, мобилизация. Потому что люди устали, терять им уже нечего, и они начали давать отпор. В случае конфликтов, драки и нападения на пиксели фиксируются по всей стране, друзья мои. Понятно, это все засекречивается. Максимально жестко придавливается, и люди получают строка. Но, ну, но, но, повторюсь, отпор увеличивается. Потому что терпилы подзаканчиваются. Но об этом я расскажу в следующем выпуске. Возможно, в пятницу. Также, друзья мои, в Днепре ТЦКшники открыли огонь по бедолаге. Сразу местный военком отписка, отписку сразу дал, что военкомы и полиция остановили ему на улице мужчину. У него не отказалось при себе военно-учетных документов, ехать в ТЦК он отказался и вообще напал на них всех. Да, вот такой лев именно, один на двадцатерых напал. И вообще провоцировал драку, и вообще говорил, что у него дед воевал. Что он Советского Союза и уважает Ленина. Поэтому военкомы сделали выстрел. Да. А мужчина убежал. Ха -ха. Я думаю, потому что в хиленьких руках военкома тот автомат именно упал после выстрела. Вот так. Но мы видели все их физическую подготовку. Для этого они титушек из ОПГ понанимали. Ну еще в Ровенской области скончался мужчина, которого удерживали в Сарнинском ТЦК. По словам его матери, Виталия Сахарчука забрали в четверг, 21 августа и держали в помещении 3 дня. 23-го родственники узнали, что их сын в морге. Фикселяторы сказали, что мы с ним дружески пили чай, играли в шашки, ему стало плохо. Он просто умер, все нормально, бывает. Не обращайте внимания, почему такие синие побои на всем теле? Он рухнул. Он встал, рухнул, а, залез на стол, он там якобы пел, падал, танцевал, ну, пиво пили, да. И рухнул. То есть мы ни при чем. Он и мы с ним дружили. Это был очень хороший человек. Короче, ТЦК, как всегда, отмазались, друзья мои. Более того.